Зайна Садирова из села Актатыр Баткенского района готовит плов для важных гостей. Она очень хочет, чтобы они остались довольны и обязательно приехали еще. Самому младшему из 6 гостей всего 11 лет. Это ребята из Таджикистана. Они живут в соседнем селе, в 2 километрах отсюда. Сегодня они специально приехали в кыргызское село, чтобы помочь в строительстве нового дома для этой женщины. Я благодарна ребятам из Таджикистана за то, что они пришли к нам на помощь, проявили дружбу и уважение. Пусть Всевышний будет доволен ими. О том, как они жили раньше, младшая из 2 дочерей вспоминает с грустью. Почти 20 лет их домом была пристройка из саманного кирпича с дырявой крышей, без пола и окон. Тяжелее всего было выживать в холодное время года, говорит она. Осенью дом заливало водой, и они убегали к соседям. А зимой часто болели и не досыпали из-за холода. Но о ремонте никто даже не мечтал. Все изменилось, когда им сообщили, что их семью выбрали для участия в проекте по предотвращению конфликтов в приграничных районах Кыргызстана и Таджикистана. И теперь при финансовой поддержке ООН методом Ашара им построят новый дом. Я очень обрадовалась, и девочки тоже. Они даже заплакали от радости. Сейчас, когда я вижу, как строится новый дом, то думаю, слава Богу, что он не будет похож на тот старый дом, где мы жили раньше. Теперь у нас будет 4 комнаты, а раньше была всего 1. Баткен – один из самых жарких регионов страны. Температура воздуха здесь, как и градус отношений между людьми, легко накаляется до предела. Ежегодно на границе Кыргызстана и Таджикистана фиксируется до 10 приграничных конфликтов, иногда с применением оружия. Однако национальные различия здесь почти ни при чем. Главная причина столкновений – дефицит ресурсов. Самый больной вопрос – это спорные территории. При том, что в Таджикистане очень напряженная демографическая ситуация, то есть земли мало, поливной земли мало, и население очень большое. У нас в Кыргызстане схожая ситуация. Когда-то мы в советское время больше занимались животноводством, теперь больше занимаемся земледелием, и земли, и воды опять же не хватает. И при этом есть много участков, которые не определены, которые сейчас нельзя использовать. И обе стороны, и кыргызская, и таджикская сторона, очень хотела бы использовать эти участки. И вот эта неопределенность и желание использовать эти неопределенные участки, оно вызывает конфликты. Единственное, что может решить проблему, это делимитация, демаркация границ Кыргызстана и Таджикистана. Однако разделить по справедливости спорные территории сложнее, чем кажется. Каждая из сторон продвигает свой вариант распределения земель. Таджикистан хочет работать с документами 20-30-х годов, а Кыргызстан – использовать карты двусторонних комиссий 60-х и 90-х. В настоящее время из 1000 километров кыргызско-таджикской границы спорной остается примерно половина. Ссылаясь на эти разногласия, оба государства не могут договориться и разделить между собой спорные территории вот уже 17 лет. Видимо, скоро начнется опять, вот этот ускорит, потому что когда этот весь завершим, все вот это, нам будет легче определиться с границей. Видимо, скоро начнется у них тоже межведомственные комиссии, наши и дальше, потому что сейчас Узбекистан, видимо, наши закончит, а потом начнет Узбекистан, Таджикистан. На ваш взгляд, власти достаточно усилий прилагают для того, чтобы вот делимитация, демаркация границ с Таджикистаном проходила более в ускоренном темпе? Да. Такое желание и нашего руководства, и руководства Таджикистана. Тем временем ситуация на границе осложняется с каждым годом. Несмотря на это, по мнению экспертов, власти Кыргызстана и Таджикистана по-прежнему пассивны, не осознают масштаба последствий данной проблемы, а главное, не проявляют политической воли в ее решении. Почему именно вот здесь важно? Потому что Ферганская долина один из самых густонаселенных регионов в мире. И здесь существует очень много проблем вот с распределением воды, с распределением земельных ресурсов, с распределением пастбищ или доступа к пастбищам. Да? И вот это все создает атмосферу предконфликта. Да? Ну, если такой конфликт возникнет, то, опять же, густонаселенность, фактор тоже, да, и это приведет, наверное, к большим человеческим жертвам. Потому в укреплении добрососедских отношений и предотвращении трансграничных конфликтов в первую очередь должны быть заинтересованы власти стран Центральной Азии, а не международные организации.
Эти малыши из Таджикистана – одни из самых преданных фанатов кыргызско-таджикской футбольной команды. Уникальная футбольная сборная появилась меньше полугода назад. Инициатором ее создания выступил Международный фонд за толерантность, целью которого является налаживание добрососедских отношений между жителями наиболее конфликтных приграничных сел Кыргызстана и Таджикистана. При этом особое внимание фонд уделяет молодежи, поскольку их легче всего вовлечь в любой конфликт. Друзей никогда не бывает много, тем более, когда это касается соседей, которые живут рядом. У нас разные языки, и поэтому иногда нам трудно понять друг друга. Но это для нас не проблема, потому что мы друзья. А если бы это было не так, мы бы, наверное, не старались понять друг друга и ссорились. Поэтому я считаю, что наша дружба имеет большое значение. Сейчас в футбольной команде 9 человек. При этом половина игроков сборной живет в Кыргызстане в селе Кокташ, а другая в Таджикистане в селе Саманьон. Между селами нет четкой государственной границы и, следовательно, нет пограничников. Поэтому жители свободно ходят друг к другу в гости в магазины и базары, где продавцы принимают сомы и самани. Единственное, что разделяет два государства – это небольшой водный канал. Но это внешнее, мирное и близкое соседство в любой момент может перерасти в конфликт, как не раз происходило здесь раньше. Мы знаем друг друга. Уважаем друг друга, соседи мы здесь живем. Как признаются сами ребята, они не враги, но и называть их лучшими друзьями еще рано. Вначале общаться с друг другом им было непривычно и трудно. Но со временем любовь к футболу, совместные тренировки и соревнования сплотили их в одну настоящую команду. Сейчас на их счету несколько побед и поражений в товарищеских матчах с командами из Таджикистана. Но их заветная мечта – это победа в Лиге чемпионов. Поэтому останавливаться на достигнутом они не собираются. Тынчтык Юнусов руководит строительством дома для Зайны Садировой. Это он предложил снести аварийный дом и построить на его месте новый. Часть расходов на строительство дома взяли на себя доноры. Остальные деньги решили собрать методом Ашара. Это значит, что каждый, кто хотел, мог внести свой вклад в это доброе дело. Одни помогали деньгами и стройматериалами, другие своим трудом, а кто-то организовывал обеды для рабочих. Искать деньги было очень тяжело. Сначала я просил денег у жителей села. Нам так удалось собрать 40 тысяч сомов. Потом через социальные сети обратился за помощью к нашим мигрантам в России, которые тоже помогли. На собранные деньги мы начали строить дом, залили бетон, поставили стены. Но чтобы закончить его полностью, нужно еще 60 тысяч сомов. И теперь я не знаю, к кому обратиться, чтобы их найти. Точно так же методом Ашара в настоящее время идет строительство еще одного дома, но уже в Таджикистане. Оба дома являются частью одного зеркального проекта, который реализует Международный фонд за толерантность. Сами ребята поддерживают проект и говорят, что помогать в строительстве дома им не в тягость. Я думаю, это правильно. Вместо того, чтобы ходить и драться с другими ребятами, мы помогаем строить дом. Делаем одно общее хорошее дело. Я плохо понимаю таджикский, но ребята из Таджикистана немного знают кыргызский, и поэтому нам не трудно общаться, когда мы работаем вместе. Зайна Садирова и ее дочери надеются, что рабочие завершат строительство дома до наступления холодов. И тогда они смогут собрать за праздничным дастарханом вместе кыргызов и таджиков, всех, кто помогал строить их дом, чтобы разделить с ними свою радость и выразить искреннюю благодарность.